Сегодня среда, 7 октября. Эти вороны каркают уже час или полтора, наверное. Откуда-то налетели. Я же вчера ингаляцию сделала. Помахала всем рукой, что всем спокойной ночи. Но так себя чувствовала, что это вот мой ингалятор, друг мой прекрасный на долгие годы. И эвкалипт. Это я купила эвкалиптовый банный веник в Ашане. Увидела, обрадовалась, он так еще недорого стоил. Вот мои лекарства стоят. Я думаю, кто-то, конечно, парится в бане, а я буду делать ингаляции. И мне помогло. Вчера я прям себя худо чувствовала вечером. Сейчас получше. Вот заварила снова чай. Пить хочется. Сегодня среда, 7 октября. Погода, как и обещали, синоптики. Нахмурилась, дождя нету. Вот белье надо затаскивать. Картошечка мыть надо. Я только что встала с постели. Время час дня. И вот надо покушать. Я отварила эти колбаски тирольские. Сейчас один кусочек попробовала, вкусно. И каша геркулесовая. Сейчас надо позавтракать. Вот диспорталин я уже выпила. Его надо до еды. Энтерол тоже до еды, но все, уже до вечера. И после еды цифран. Я продолжаю болеть. Слабость. Даже я вот сейчас пересмотрела свои видео предыдущие. Я медленно говорю. Медленно говорю, потому что... Ну и слабость, и как-то особо так сосредоточиться. Тоже усилия нужно. Температура, вот сейчас недавно я мерила, 36,7. И 7. Это значит, все-таки она повышенная. Ну и насморк. Это я сейчас только что чихнула и высморкалась, поэтому сейчас вот нету. Сейчас наберется быстро. И уже болит вот тут вот. Я... Что? Питание, значит, все, я сегодня уже размышляю. И не только сегодня размышляю, что была в интернете, в Ютубе, набрала там дивертикулез кишечника и посмотрела, послушала. Больше я слушаю, конечно, несколько. Ну, не тех, которые доктора самопальные, а научные, от научных медицинских учреждений. И, в общем-то, диета нужна с большим количеством клетчатки. Сейчас я полезу снова смотреть, что в моих силах изменить, каким образом. Клетчатка продается. Я на нее как-то особо не смотрела, а выясняется зря.
И вот сейчас у меня в холодильнике пшеница стояла для проращивания. Я ее вытащила. Ну, сейчас видео закончу. И буду, ну, положу его проращивать. Потом врач-гастроэнтеролог мне написала, что фрукты и овощи в отварном виде. То есть вот сейчас у меня яблоко, вот это голден. Хорошо, я бы его и сырым съела, но не буду шутить. Ну, поскольку есть возможность запечь, то есть я не на работе, вот это я имею в виду. На работе пришлось бы съесть сырым, да. Дома я его могу запечь, поэтому запеку яблоко. И вообще, пока болею, пока обострение, питание надо, конечно, привести вот в соответствие. Не знаю, насколько это получится. Сейчас вот я съела геркулесовую кашу с этими тюркскими колбасками. Я не знаю. Геркулесовая каша – это клетчатка или нет. В общем, я неграмотная в этом плане. Ну, будем восполнять недостаток знаний. Цифран у меня закончился. Вот я только что выпила. После завтрака я чай пила. Пить хочется. У меня чай уходит только так. Лимон надо было вчера купить. Что-то я не прошла мимо, как-то равнодушно. Лимона не хватает. Пью чай со сливками. И после цифрана вот сейчас вытащу этот Альфа Нормикс. Я его спрятала уже в этот свой медицинский шкафчик, коробка картонная. И сегодня я уже его, наверное, не буду пить, а, наверное, я его с завтрашнего дня начну. Пусть пройдут хотя бы сутки между разными лекарствами. Ну, не сутки, я неправильно сказала, меньше суток. Полсуток. Сейчас время половина третьего дня. И вот такая интересная новость. Сегодня две новости мне с утра поступило. Я лежу в постели, я не встаю. И постель я не застилала, и сейчас поработаю по кухне, и я снова лягу под одеяло. Мне под одеялом легче становится. Это павлово-посадские дети так играют. Сейчас еще не удивляйтесь, если вы мат услышите. Лежу в постели, значит, как раз в интернете там бороздила просторы Ютуба в поисках, значит, лечения дивертикулеза. Кстати, посмотрела видео, которое снял врач-эндоскопист прямо внутри кишки. И как выглядит эта дивертикула, я увидела. Это действительно как мешочек, такая круглая полость у нас, длинная такая, ой. И вот в одном месте там, ну там, наверное, не в одном месте, но показали вот одну дивертикулу. Действительно, как мешочек, такой, как пузырь из кожи. Причем вот интересно, я вот в очередной раз восторгаюсь, как выглядят наши внутренности. Они до того нежные, до того розовенькие. Вот все как у новорожденного. И мы, идиоты, в течение жизни это все портим. Ну, такое чистое видео, там не было никаких, видимо, хорошо пациент подготовился. Чистые кишки такие, прям розовенькие. И вот это дивертикул. Я увидела, что это такое. И вот теперь надо понять, сколько их у меня. Одна, две или несколько, а может быть там целое поле. В общем, все вот это надо понимать.
И я, значит, увлекшись этим процессом, вдруг, значит, слышу крики за дверью, женский голос, какой-то незнакомый вроде как, потом крик прям, потом мужские голоса, не один, а несколько. Я так выключила YouTube, прислушалась. И эта квартирантка плачет, значит, ревет. Вызвала полицию, приехал наряд на этого своего сожителя. И слышу, он кричит: а ты сними побои, ты сними побои. Она, значит, тоже кричит: ты меня все время бьешь, вот все время руки за спиной ты мне выкручиваешь. А я сразу вспоминаю, как мне жутко было, когда она там орала, они только заселились, все время стонала: мне больно, мне больно. Думаю, боже, он садист, что ли, что он с ней делает, что она так стонет. Вот, выясняется, он действительно, наверное, садист с этими, с наклонностями такими. На него похоже. И то, что она вызвала полицию, меня вообще не удивило. И, в общем, разбирательства были, значит, потом она прекратила, значит, плакать, а эти мужики все переселились на кухню, и вот, видимо, на кухне там составляли протокол. Не знаю, что там в результате, но вот сейчас тихо, слышны только шаги, но она ему вот где-то час назад кричала, слышно было, он, видимо, не ушел. Кричала, что уходи, уходи. Ну, слышно было, там да-да-да-да-да, говорит, потом уходи, уходи. В общем, милые поссорились. А я так, честно говоря, я с облегчением подумала, что если этот мужичок уйдет из квартиры, мне легче станет. Потому что я, можно сказать, и из-за него тоже, из-за его вот этой слежки непонятной, зачем он меня преследует, не выхожу в коридор. Если бы он ушел, и я знала бы, что он не придет, я бы себя посвободнее чувствовала. Она одна, это не их двое. Она будет, он ее поддерживал все равно. Еще как поддерживал. Агрессия такая, что оба хороши, на самом деле. Вот, ладно. Это, значит, все происходит, то утихомиривается, то тон повышается у них там. Ну, я, значит, все свои раскопки продолжаю в YouTube. Сегодня не развлекалась, сегодня я все по делу смотрела. Искала еще доктора-хирурга, гастроэнтеролога. И вот как раз посреди моих изысканий раздается звонок мне на телефон. Я его в руках держу и смотрю, написано Александр Васильевич. А я, значит, подключаюсь, и у меня, главное, голос такой слабый. Он, видимо, сразу понял все. И, в общем, насчет денег. Ну, я сначала спросила, как у вас дела. Он у меня спрашивает, как дела. Я говорю, ну, вот уже с 22 сентября температура не падает. Ну да, что-то долго. Ну, я вот вам деньги приготовил. Я говорю, ну, пришлите на карточку. У меня с карточкой проблемы. Но это неправда. Какие с карточкой могут быть проблемы? Я точно знаю, что он не хочет, чтобы перевод этот светился где-то в налоговых органах. И вот мы должны будем с вами созвониться, встретиться. Вот он начинает сочинять когда-нибудь. Я говорю, вы мне сначала сумму озвучите, какая. Он, значит, говорит, я говорю, а вы уборщицкие деньги включили туда? Я говорю, я написала. А он, ой, ну мне придется еще раз сверку сделать. Даже вот эти несчастные 1500 и то зажилил. То есть он мне их не включил.
А я ему написала, вот когда я сфоткала свой график, заказы, и в том числе написала уборщицкие деньги 1500. Даже не 2, мы договаривались месяц на 2000, но одну смену я не помыла, значит 1500. Я честно поступаю, да. Мне лишнего не надо. Он, ну, я должен там посмотреть. В общем, он умеет. Я даже вот передать не могу, какими словами он оперирует, потому что он это очень ловко делает. Ну, конечно, опыт огромный уже по обдуриванию людей. Он это умеет ловко так обставить, я так не умею. Вот, поэтому повторить не могу его эти экзерсисы. И расстались на том, что он, ну он, конечно, не позвонит. Он мне после обеда позвонит, и я ему скажу, где мы можем встретиться. Конечно, он мне не позвонит, это ежу понятно. А скорее всего я ему напишу сообщение. Но я еще на эту тему не думаю. Как я смогу вылезти из дома. Но смочь надо, деньги забрать надо. Я не собираюсь никому дарить таким трудом заработанные деньги. Ну и включаем режим строгой экономии. Все. Никаких тебе. Да я и так-то особо никаких покупок не делала. Я имею в виду по питанию, да. Торты, конфеты, там я что-то не позволяю себе. Ни вина никакого. Иногда это была баночка пива, но сейчас уже все. И с пивом покончено, и с кофе покончено. Сейчас большая статья расхода у меня будут фрукты, скорее всего. Ну, без фруктов я не могу. Ну и овощи, конечно. Вот такие 2 новости. Сегодня с утра пришли. С утра, ну, а эти-то поссорились где-то около 11 утра, а он звонил около, наверное, 12. Друг за дружкой они выстроились в ряд. Сейчас я вот попробую еще на кухне поколбаситься, запечь яблоко, пшеницу поставить, проращиваться. И дальше буду рыть по диете. По диете, по лекарствам, по врачам. По врачам вот что информация какая выплыла. Есть абдоминальная хирургия в больнице или институт имени Вишневского. Находится на метро Серпуховская. И я что-то не совсем поняла, как там принимают. Я искала там платные услуги, что-то не нашла. Они, наверное, есть, но, видимо, я просто не нашла. И есть телефоны справочные. Вот, наверное, буду звонить, узнавать, каким образом к ним можно попасть. А там прям эта хирургия, она прям абдоминальная хирургия разделяется. Хирурги-гепатологи, хирурги по печени, поджелудочной железе и желчному пузырю. Хирурги по желудку и пищеводу, хирурги по тонкому кишечнику и поджелудочной железе, по-моему, тоже. Хирурги по толстому кишечнику. Да, вот такое вот тонкое разделение. Мне так понравилось, что это не универсальный врач, который все подряд режет, а будет такой тонкий подход. Ну, в общем, надо мне рыть в этом направлении. Я настроена лечиться. Главное, чтобы он сейчас мне деньги выдал, чтобы я себя спокойно чувствовала.
И дальше будем смотреть. Хочу показать, чем я сейчас занимаюсь. Время 5 вечера. У меня температура 36,8. Вот было 36,7, сейчас 36,8. Повышается. Ну, каким-то образом я хочу все-таки сегодняшний день наполнить трудами. И вот хочу показать, что я делаю. Вот когда я разделываю курицу, ну вот я недавно, да, купила, я кожицу с нее снимаю. Я ее не употребляю в пищу вместе с жиром. Там много жира всякого. И потом вытапливаю. Вот это вот сами кусочки эти холестериновые пойдут кошкам на корм, да, ну, уличным. Кошкам или кто съест. Я выкладываю их обычно на бумажке, ну, где мусорные контейнеры стоят. Кошки там обычно пасутся. Кто-то съедает, может собаки, может кошки. Вот. Пахнет в комнате, конечно, как будто я курицу жарю. На самом деле это просто выжарка такая. Потом есть специальная баночка. Вот я сюда сливаю. А потом, когда ты готовишь какое-нибудь блюдо, и можно использовать вместо масла растительного, вместо масла сливочного. Вот эта посудка пустая, туда надо мед положить. Я не знаю, у меня сегодня сил хватит или нет. Это надо лезть вот сюда под стол. У меня там в глубине стоит банка с медом. И наковыривать. Ну, что-то у меня сил сегодня нету. И вот буду делать ингаляцию. Вот пока так. Ну вот, как выглядят эти кусочки вот кожицы в ужаренном виде. И вот сколько вытопилось этого куриного жира. Это вот еще полпорции. Вот еще есть. Вот они выглядят вот так, как бы большими, широкими какими-то. Но в реале это... Я все время, когда вот так вот дожариваю, думаю, ну какая-то кошечка порадуется. Похрустит этими корочками. Сейчас еще немножко поджарю. Я их переверну с обратной стороны. Пусть поджарится. И я их буду вытаскивать. А жир сливать вот сюда. И новую порцию закладывать. Сейчас 6 часов вечера. Стемнело. Ну вот надо привыкать теперь, что рано будет темнеть. Эта курточка у меня досыхает. Она на балконе вот в этих местах не сильно просохла. И я ее вот разложила. Потом она пойдет вот в эту кучку, где глажка. А вот это вот лежит нижнее белье для переделки. Ну, для переделки, для улучшения, вот так скажем. Я умею улучшать такие вещи. А вообще хочу показать вот это вот я уже вторую порцию дожарила. Ну вот, выключила уже, все, доходит уже. И все, потом опять выгружаю это из сковородки. Жирок выливаю сюда. А в этой сковородке я ее мыть не буду. Я в ней потом что-нибудь подогрею или прожарю. И добавлю тоже вот ложечку масла этого. Хочу сказать, что у меня температура 37,4 сейчас. Я полезла в свою аптечку, достала Гексарал. У меня боли в горле нету, но я вдохнула воздух вот с этим с этим средством. Вдохнула, потому что в легкие, наверное, пошло. Достала Альфа-Нормикс. Ну, то есть цифран закончился. Сейчас еще раз прочитаю инструкцию. Вот. И я забыла сказать, что сегодня я вот часа 2, наверное, назад
запекла яблоко. Оно вот слегка подгорело под низом. В другой раз я, наверное, буду маслом, что ли, смазывать. А запекала я вот тут. Вот прям убрала. У меня чайник стоит только на остывшей конфорке. Ну, вот она выключенная. Вот я ее включила на 1 единицу. Прям в фольге поставила яблоко. Я его почистила и на дольки разделила. И слегка сахаром посыпала. Совсем немного. И, боже мой, чаепитие было что надо. Это очень вкусно. Я вообще запеченные яблоки люблю. И вот когда ты болен, это прям хорошо идет. Привет из Турции. Сейчас я пью уже не знаю какой бокал чая. Ну вот это вот второй подряд. Сейчас время без 15:09. Это второй подряд. А до него, не знаю, я сегодня, наверное, бокалов 10 чая выпила. Мед я уже съела. Вот здесь у меня мед был. Но доставать новый у меня сил нету. У меня температура 37,2 сейчас. И абсолютное бессилие. И у меня в холодильнике пригрелись вот эти турецкие пачечки, которые меня угощивали на брекфасте. Вообще у меня нет привычки из гостиниц что-то брать, но я взяла несколько штук, ну, в смысле, 4, что ли, штуки. Я разных джемчиков, вот мед попался на память просто. Вот сейчас как раз буду Турцию вспоминать. Выгляжу я вот так сейчас. Хочу показать, как я одета. Внизу у меня теплый байковый домашний костюм. Тоже оттовский. Буду Отто, Германию всегда добрым словом поминать. Под ней майка. Под этой курточкой майка. Сверху кардиган. Это шерсть. С чем же пополам. Ну, в общем, теплая она очень теплая. Практически как шуба. И сверху накрылась пуховой шалью. Без пуховой шали я бы пропала. И на ногах шерстяные носки. Вся горю прям. Смотрю небольшие видео с французского телевидения. Метео а-ля карт называется. Передача так называется, а там снимают разных жителей Франции, которые кто чем занимается. Вот сейчас, прям в данный момент, посмотрела гастрономии. И не досмотрела, кстати, как у уток выращивают. И, ну, в одном месте девушка какая-то. А повар в другом, ну, где-то в городе уже, готовит из них блюда. Я не досмотрела, как из утиных грудок. Ну, досмотрю сейчас. А до этого еще один шеф-повар готовил дораду. Блин, я дораду еще ни разу не пробовала. Ни дораду, ни сибас. У меня все скумбрия в ходу. Я ее как научилась запекать. И она мне нравится. И по вкусу, и как она готовится, и что костей мало. И я ее уже научилась быстро чистить. Ну, конечно, питание надо разнообразить. Все, с работой покончено. Я уже не смогу просто ездить. Вот
вот это передвижение в электричке, вот 1,5 часа, там, час с чем-то ты едешь, да, уже само по себе испытание для меня. Раньше нет, раньше я ездила и с пересадками, со страшными какими-то. Сейчас у меня прямая дорога, я выхожу там на своей станции, и вот она моя работа, но нет, все, сил нет уже. Я сегодня вообще много работы сделала, но мне, наверное, не надо было. Надо было все-таки лежать. С другой стороны, ну, я яблоко запекла, просто чистила, да, яблоко, ничего особенного. И занесла белье с балкона, там, разложила. Глажкой не занималась. Посуду, ну, посуду надо мыть обязательно. Ничего особенного я сегодня не делала. Ну, устала. Глаза закрываются. Я хотела сейчас уснуть где-то около 7, пол-8, что ли. Я прям улеглась в постели, думаю, посплю. Как у меня получится, так и посплю. Если я проснусь посреди ночи, ну и ладно. Нет, опять эти соседи развопились. У этой квартирантки привычка в коридоре начинать там свои разговоры громким голосом. И все, ты проснулся, и все, и не уснешь. Хорошо, если бы температуры не было. Наверное, бы я вот штопкой белья бы занялась. Мне сейчас охота, честно, я соскучилась по иголке с ниткой, по спицам, по текстилю вообще. Я люблю, я не отрицаю, я люблю возиться вот с пряжей, с тканями. Я не умею ни шить, ничего, но мне нравится. Пусть они у меня примитивные изделия, пусть я что-то не умею, но мне нравится. И если я останавливаюсь на простейших каких-то изделиях, ну пусть так и будет. Вот, хочется мне, но вот с температурой, конечно, не возьмешься. Потом у меня стоял балкон приоткрытый, там сантиметров на 5, наверное. А я вот как раз прилегла с целью уснуть, и я не посмотрела, что у меня балкон открытый. Думаю, что я мерзну? Ну, что я мерзну? В мире температура 37,2. Ну, не должна я так мерзнуть, вот как сейчас я. Встала, в горле пересохло. Вот в горле пересыхает моментально, поэтому отсюда вот и чай. Стала чай заваривать себе, смотрю, у меня балкон открыт. Да, поэтому ты и мерзнешь. Закрыла, и вот только-только стал согреваться. Ноги ледяные. В первую очередь, вот как только у меня температура начинается, я по ногам это ощущаю. Они мне сразу ледяными становятся. Опять же, если бы силы были, я бы их помассировала, конечно, поразминала бы. Я люблю стопы разминать, но сил нету. И, разумеется, Александр Васильевич не позвонил. Я вам после обеда наберу, не беру. Профессиональный лжец. Я звонила в ВТБ медицинское страхование, узнавала насчет нового полиса ОМС. Обязательное медицинское страхование. Но меня забеспокоило, что у меня старый полис, бумажный еще. Я его в 90-х годах еще получила. Но он у меня бессрочный, но он действующий.
действующий. Но меня забеспокоило, что сейчас у людей пластиковые какие-то выпускают полисы. Я думаю, сейчас я собираюсь, значит, замутить какое-то лечение свое, да, а вдруг меня не примут со старым полисом. Закон-то закон, но у нас же закон как дышло, куда повернул, туда и вышло. И какая-нибудь регистраторша где-нибудь заортачится и не возьмет. Вот будет фишка. В общем, я должна была это, конечно, поправить это дело. И вот я в первую очередь позвонила в ВТБ. Сейчас они, раньше по-другому называлось. Когда я брала у них полис, эта страховая компания называлась «Солидарность для жизни». И мне кто-то случайно подсказал, что есть такая. Я тогда, помню, мучилась. Это, по-моему, в 97 году было. Как раз у меня вот мастопатия и простуда же бесконечный бронхит. И кто-то мне совершенно... Я не знала, что есть бесплатный полис. И все думала, что... Да и до сих пор у меня в мозгу вот так и торчит мысль, что платно, все платно. И кто-то мне подсказал, какой-то добрый человек подсказал, что есть такая страховая компания «Солидарность для жизни», что можно там. И я помню, нашла же откуда-то адрес, а может, мне подсказали. Это метро Фрунзенское, я поехала. Ой, я хорошо это помню. Волновалась, дадут, не дадут. Ну, в общем, дали. Вот. Потом я ездила, через несколько лет, я ездила его обновлять, и мне на нем же написали бессрочный. Вот. А сейчас, значит, новое поветрие, пластиковые полисы, карточки. Ну, наверное. В общем, девушка мне объяснила, что если я буду лечиться, если я пойду в медицинское страхование в Подмосковье, ну, например, в Павловском Посаде, то я не буду иметь права обслуживаться в московских клиниках, только в Подмосковье. Но если я остаюсь... Она говорит, у вас московский полис? Я говорю, да. Вот если вы остаетесь в Москве, то вы имеете право обслуживаться в московских клиниках. Я говорю, конечно, я останусь в Москве. Я ей говорю, вы же понимаете уровень медицинского обслуживания. Она промолчала, но я прям почувствовала, как она ухмыльнулась, конечно, усмехнулась. И, в общем, картина для меня выяснилась такая. На Фрунзенской это закрылась точка. Теперь это на метро Октябрьская. Она мне адрес сказала. Я еще не искала, потому что у меня температура. Ну, я запомнила адрес. Потом в картах найду. Алаберса. Вот, надо ехать туда, взять с собой паспорт, СНИЛС, подать заявление. Они мне выдадут временный полис, а через 45 дней выпустят пластиковую карточку. 45 дней, то есть если сейчас октябрь, и если вдруг получится, что я днями поеду, то где-то в начале декабря, в конце декабря я должна буду получить. И причем, когда я шерстила интернет, там какая-то дата проходила, что надо заявку подать до 1 ноября почему-то. Ну вот сейчас начало октября, уже почти середина. То есть мне надо это прошустрить, а то я какой-то срок пропущу. Ну, в общем, документы надо обновлять.
В общем, как получается, сейчас я все свои силы, все свои размышления, раздумья бросаю на свое медицинское обслуживание, лечение. Если вот те же самые мысли, раздумья и усилия у меня были все направлены на работу, чтобы поехать, отработать, взять какой-то заказ. Ну, взять заказ сейчас это вообще не актуально. Их невозможно взять практически. Вот. И все мои мысли были направлены на работу. Теперь я перефокусируюсь и все свои мысли и усилия направляю на медицину. Пока так. Если у меня сейчас 9 часов ровно вечера, если у меня будут какие-то мысли новые, я сегодня еще зайду сюда.